quality как такового. Но я думаю, что я долго разговаривать не буду, потому что я думаю, что там нечего много рассказывать. В общем, само по себе Кей это не совсем тестирование, это больше как процесс, и тестирование является да, частью самого процесса quality assurance так называемого. Вот, кстати, есть. Есть один нюанс по поводу э, рассказов, если рассказывать вообще об IT-сфере, как таковой, мы все сейчас, ну, после Сергейного рассказа знаем, что все эти процессы были разработаны в Соединенных Штатах, соответственно, было это все изначально разработано на английском языке, и как таковая терминология, э, правильная терминология существует только на английском языке, и некоторые просто понятия каковы не совсем переводимы, а если переводимы, то на русском языке они... Не совсем красиво звучат, поэтому, если что, это нормально. Если я там где-то английские слова буду использовать, ничего страшного. Так, QA-процесс. В общем, есть очень много разных мнений по поводу того, что такое QA, что такое тестирование. И очень часто эти мнения противоречат друг другу, и, в принципе, даже во время своего рассказа я, наверное, могу немножко противоречить, противоречить самому себе. Если сказать, начать, наверное, лучше с самого понятия самого процесса производства программного обеспечения, есть такое понятие, как SDLC, расшифровывается как Software Development Life Cycle, цикл производства программного обеспечения, я думаю, приводится так. Начинается производство программного обеспечения, по сути, со сбора информации от клиентов, то есть клиент заказывает нам какое-то программное обеспечение и говорит нам, как он хочет, чтобы оно работало. Мы, в общем, как люди, которые будем предоставлять, ну не люди, а в смысле как процесс, который производство программного обеспечения собирается потом предоставить конечному клиенту какой-то готовый продукт. В общем, определенные люди, которые отвечают за сбор информации, требования клиента, в общем, собираются где-то вместе по ходу, в общем, решают какие-то вопросы и разрабатывают какие-то требования, там, себе записывают, и, в общем, получается, они делают так называемый Global Project Plan, что, в принципе, это глобальный какой-то проект, план, план проекта, в общем, после которого обычно разрабатываются функциональные требования к программному обеспечению. После этого все функциональные требования можно, в принципе, разложить на functionalities, на функционалы программного обеспечения. И вот после этого, в принципе, начинают работать, я так понимаю, сами тестеры. Они разрабатывают тест-план, тест-стратегию и тест-кейсы к этим функциональностям, которые были описаны какими-то там людьми, к которым они, в принципе, не имеют никакого отношения. Потому что сам процесс, закрыт закрытый, как бы никто не знает, кто на чем, по сути, как бы работает. Но это что касается тестеров. И если говорить о самом процессе QA, то по сути, вообще, если было бы правильно, то qa должны начинать свою работу, начиная уже со сбора данных от внутренних или внешних клиентов, internal и external clients, так называемых, которые как бы и есть заказчики программного продукта, который мы должны произвести. В общем, <клес> наверное, как бы понятно, что тестирование это какой-то маленький процесс, который только тестирует функциональность программного обеспечения. И это процесс, который должен следить за тем, что конкретно будет тестироваться, как это будет тестироваться, какие методологии будут избраны в данном э, на конкретном случае, потому что зависит от программного обеспечения, которое мы будем производить, зависит вообще все полностью от того, какой процесс мы будем выбирать, какие методологии будут использоваться. И э, учитывая еще такой один человеческий фактор, что ну, люди далеко не всегда понимают, что они делают, и поэтому, как бы, называя QA, они не всегда даже имплементируют у себя какие-то реально настоящие процессы, которые в теории были изначально разработаны для того, чтобы производить программное обеспечение. Еще, как Сергей сказал, что программное обеспеч... обеспечение начало, как таковой индустрия появилась, производство программного обеспечения появилась где-то в 50-х годах в Соединенных Штатах. И я согласен с сомнением, что Кией как таковое, наверное, пошло из индустрии производства каких-то материальных вещей, когда у нас есть какой-то, в общем, завод, есть линия, которая штампует повторяющийся продукт, и есть люди, которые следят за качеством вот этой продукции. И я думаю, что именно э, вот эти модели, которые были распространены там, то есть модели э, контроля за качеством, ну не программного обеспечения, а продукта были как-то внедрены в э, само производство программного обеспечения. Хотя на самом деле, я думаю, что до сих пор эти модели в принципе применяются, но, возможно, не совсем это будет правильно, потому что программное обеспечение это не совсем какой-то продукт, который... Э, является штамповкой, и каждый раз у нас на выходе получается что-то разное, и поэтому э, как бы должны применяться еще какие-то дополнительные подходы и методологии. В общем, какие это quality assurance, если э, понять, э, не понять, а расшифровать аббревиатуру, э, что, в принципе, на русский я даже не, не знаю, как перевести, но, по сути, люди, которые этим занимаются, должны быть в конечном качестве программного обеспечения. И э, если э, очень плохо, когда теряешь мысль, я хотел эту мысль вести, э, со штамповкой э, на конвейере. Э, ну, ладно, я думаю, в принципе, что это э, понятно. Э, Потерял немножко мысль. Может у вас есть испытания? Да, кстати, у меня, наверное, лучше получается отвечать на вопросы. Может, думаете, думаете? Думаете? Я так я очень спонтанно, на самом деле я как бы, говорю только то, что знаю, как бы, исходя из своего опыта, наблюдений. В общем. Поэтому. Да. да? Расскажите, как у вас происходит тестирование от момента раздачи продукта или какого-то кода. Давай там -го работать. года четверо года не было публикации. Какие процессы а у нас конкретно, конкретно в конкретном компании, которая сейчас работает? На примере любого продукта, если у вас разные. Ну, нет. хорошо, но вообще, как я понимаю этот процесс, я не был полностью в этом процессе задействован, потому что я думаю, что в процессе Quality Assurance mm -hmm. больше задействованы люди, которые являются менеджментом, частью менеджмента, <связывающие> То есть у вас кого-то э, занимается занимаются а не отдельно? А, вот а, по этому поводу я <связывающие> хотел поспорить. В реальности в основном э, все мы занимаемся только тестированием, а колл это сам процесс, это как бы человек, если который этим занимается, он должен присутствовать как на сборе э, информации от клиентов для разработки программного обеспечения и полностью до конца всего процесса. Почему я так говорю? Потому что как бы quality как такое понятие, это убеждение в том, что продукт должен на выходе быть качественным, то есть мы должны убедиться в его качестве. Но мы на самом деле, как тестеры, я считаю, не совсем убеждаемся в качестве этого продукта. Почему? Потому что мы не можем повлиять, по сути, на производство этого продукта. Мы не влияем на требования к программному продукту. Мы не можем сказать, какие баги должны быть в пофиксим, то есть починили Такие нет, по сути мы их нашли, сказали, все остальное принимаем. Ну, то есть чисто практически процесс, а? как бы это у вас это происходит? Хорошо, есть клиент, в общем, он приходит говорить, мне нужно то-то, то-то. Человек, который будет разговаривать напрямую с этим клиентом, это будет какой-нибудь sales team, возможно, ну, конечно, еще должен, наверное, быть какой-то технический человек присутствовать рядом. Просто почему? Потому что далеко не всегда Sales Team понимает, что хочет реальный клиент. И, в общем, для того, чтобы убедиться, что хочет реальный клиент, я думаю, должен даже еще и человек, который в полиции шоурус участвует, тоже присутствует на этом разговоре. Они все втроем должны поговорить и решить, что в реальности нужно клиенту, потому что, исходя из моей практики, клиенты сами не всегда знают, что им нужно. Это понятно. И, в общем, После того, как более-менее мы определились тем, что клиенту нужно, в принципе, начинаем разработку самого программного обеспечения. Начало начинается, я так понимаю, где-то с разложения... Ладно, ну, сейчас это как встречалось у с User Stories начинается. То есть люди пишут так называемый User Stories, у них есть определенная структура, в которой пишется, «Я как... какой э, такой-то, такой-то человек э, хочу, чтобы мог я делать то-то, э, А, да-да-да. А, В общем, э, вообще, ну, начально такое видимое производство программного обеспечения начинается с разложения, наверное, э, треб не требований, а рассказов э, пользователей, клиентов на user stories, так называемые. То есть, э, это как бы история, то как какой-то из пользователей программного обеспечения, например, как администратор, что он хочет видеть в своем продукте. Например, можно сказать, я как администратор хочу залогиниться в программу под администратором, чтобы я мог иметь административные права, например. Приложение. Вот, вот примерно так будет выглядеть одна user, user Story, потом эта User Story будет размазываться на национальные требования продукта, то есть это будет в данном случае примерно так. Мы понимаем, что должна быть какая-то логин-скрин. То есть это уже одна как бы функциональность, можно сказать. Потом второе, второе, требование как функционал. Я должен иметь возможность ввести логин и пароль, и программное обеспечение должно меня как бы впустить внутрь. И причем есть вот такой нюанс, что под административными, например, правами. Это я так, ну, очень кратко, так поверхностно, но примерно, в общем, это выглядит так. И после того, когда functional requirements вот эти у нас есть, то есть, в принципе, functional requirements потом разлаживаются на functionalities, functionalities, то есть это уже на более маленькие части разбивается просто, и программисты, в общем-то, начинают разработку там, вот этих всех дел, ну, как бы не совсем сразу. Я уверен, что там есть целый отдел, который решает, как это все будет выглядеть, то есть разрабатывают какую-то общую схему того, как будет э, внутренне выглядеть программное обеспечение, то есть workflows, то есть как это э, полностью, не то что даже схематически, э, как бы, ну, слово потерял, в общем, разрабатывают основную схему, а потом уже по этой схеме программисты там пишут маленькие какие-то коды, там есть какие-то требования, там, ну, например, программисты сказали, там вот тебе часть это надо написать, тебе часть это, у тебя значит, должен код, вот, вот эта функция должна принимать какие то такие значения и выдавать такие-то такие-то значения. Потом кто-то сидит, собирает эти все кусочки, все вместе, допустим. Ну, и как-то у нас получается в общем, програм... Это програм... Это программа вступает. Коли теше у нас полностью должен участвовать, по моему мнению, во всем то есть, процессе. Но не в самом основном, но не, в, не в кодинге, конечно, а, а, помимо кодинга, то есть когда идут кодинг, они напишут для себя какие-то там тест-кейсы, потому что у них тоже есть functional requirements. И, исходя из functional requirements, они в принципе знают, как приложение должно функционировать. И исходя из этого, они как, по идее должны были бы написать тест-кейсы. Вот. И э, после этого как бы, они начинают тестировать программное обеспечение, но ну, это уже сам тестинг начинается, что уже является частью самого Quality Assurance. Это не есть весь Quality Assurance. Ну все, протестировали, в общем, убедились в каком-то качестве продукта, в каком никто не знает, на самом деле это зависит от того, кто в реальности следит за этим процессом Quality Assurance. Вот, в общем-то, то, кто, как э, процесс поставил, так мы, в общем, и протестировали. Можно? Да. А вы тестируете программу на возможность взлома, подбор клятвы и Да, это есть разные типы тестирования, в зависимости от продукта, который производится. Я думаю, что человек, который отвечает за качество программного обеспечения, он как бы, в зависимости от того, какой продукт мы производим, мы смотрим, какие виды тестирования должны выполняться, и в общем-то, все это очень ну, так, гибко и плавно. Ну да, безусловно, это все делается. А да, поподробнее? По да. про, да, про да, тестирование безопасности? Да, да, да. Ну, это нужно было отдельную лекцию для этого готовить. Я уверен, что эта тема даже не на один день разговора, да, yeah, yeah. и на самом деле yeah. у нас э, процесс сейчас мы в процессе даже не Agile, то есть никакого-то там конкретного процесса, мы по сути э, сейчас организовываем аутсорс, что не является чистым каким-то, какой-то частью чистого процесса вообще. Да, понятно, что мы выполняем регрессию для этого тестирования, но как бы это... Наша сейчас задача немножко... Да. Еще есть питание, чем мы можем проходить до наступного